Мой хороший Джонни. Мой хороший. Мой хороший. Мой хороший Джонька. Моя хорошая собака. Джонни, куда пошел? Ты на улицу хочешь, Джонька? На улицу хочешь. Ребята, тоже всем хай. Привет. Мой хороший, мой хороший, мой хороший. Мой хороший Джонька. Вот у нас здесь есть, короче, такой. Я любит фотосумку вязаться, зачем? Здесь вот кухня. Кухня. Джонни. Ну что это такое? Что это за издевательство? Мам, поздоровайся с подписчиком. Здрасте. Что ты притащил? Ты ремень притащил? Поводок, что ли, притащил? Возьму твой поводок. Ну-ка, давай. Возьму твой поводок. Отдай мне мой поводок. Ай, отдай мне твой поводок. Твой отдай. Ты же опять будешь в рот его брать. Это нечестно. А в рот не надо поводок брать. Здрасте, подписчики. Здрасте, подписчики. Эй, алло. Алло. Алло, что ты... Я ж ни при чем. Это не у меня спрашивает, Джонни. Да... Не злись. Сейчас, ребята, я все сделаю. Поговорить. О, здрасте. Короче. Там все окей, да? Там же все окей? Окей, все. Ну, короче. Сейчас Джоньку покажу. Поближе. Давай без поводка, да? Ты отпустишь поводок? И будем его с собой. Мы его собрали? Самый хороший Джонька. Это Джонни. Ну, очень хорошая собачка. Она с вами хочет поздороваться. Ну, Джонни, давай вот хорошо будем, да, с тобой играть? Только у тебя же есть другое. Давай твой мячик достанем, будем с тобой играть. Давай ты мячик достанем. Ты не хочешь такого? Ну ладно. Короче, Джонни не хочешь, поэтому, ребята. Меня зовут Дракон. Видео сразу же короткое.